Большая, красивая квартира, которая находится в Одессе на берегу моря. Это у нас французский бульвар, угол Пироговской. Это бельгийка, крепкий, классный дом, чтобы вы понимали. Здесь высота потолка почти 4 метра, 3,5. То есть действующий камин, то, что классно. Посмотрите, насколько большая, классная гостиная и 3 отдельные спальни. У квартиры общая площадь 135 метров. Что важно, есть 2 террасы. Смотрите, насколько большая, классная терраса. Так, смотрим дальше. Про камин я уже рассказывал, он у нас отделка мрамор идет. Так, переходим к кухне. Что важно, в квартире свое индивидуальное газовое отопление, то есть двухконтурный котел. Здесь у нас посудомоечная машина. Показываю дальше. Большие двери такие идут, да, то, что очень дорого-богато смотрится. Вот такой хороший коридор. Это входная дверь, очень просторная, большая, вот с верхней части фрамуги. Здесь шкаф для верхней одежды. Переходим. Это у нас одна детская комната для девочки. С нее выход тоже на вторую террасу. К сожалению, сейчас вот виноградник засох, но можно новый посадить. В тихий двор выходит. Вообще квартира очень тихая, скажу. Так, дальше с вами смотрим. Вторая детская комната. Тоже с выходом на балкон. Застекленный. Не застекленный, зарешочен. Да, здесь они все открытые, зарешоченные. Поэтому летом здесь вообще очень классно. И заходим в такую мастер-спальню. Это родительская спальня. Так, там хороший вместительный шкаф. Почему мастер-спальня? Потому что здесь свой санузел. То есть она со своим санузлом. И есть общий санузел. Такой большой, просторный. Но это не санузел, это ванная комната. В общем, такая очень красивая, элегантная, в классическом стиле квартира. Она действительно очень функциональна, потому что большая кухня-студия, потому что 2 террасы, 3 отдельные спальни. То есть идеальная просто планировка. Да, и она не угловая.